хорошо, что я вырвалась из этого тошного, суматошного города. И здесь можно устроить пикник. Да, Кен? Ой, опять отстал. Я никогда не отстаю. Ты что, уже загораешь? Ой, ну смотри, какое здесь солнышко. Не вижу здесь ничего такого. Кен, ну давай устроим здесь пикник. Детям понравится. Ну хорошо, только если для тебя. Сначала надо постелить красивый коврик для пикника. Кажется, это не коврик для пикника, а покрывало нашей дочки. Ну ладно, потом стираем. Итак, теперь надо все это расставить. Ну хорошо. Папа, мама, привет! А, так ты тоже за нами пришла? Да, я шпионка. Я все вижу и все знаю. И вижу, кто поставил лайк, а кто нет. О, я опять упала с фанерного столба. Ой, все-таки надо расставить чашки. Да, все-таки надо. Да еще они такие красивые с мишками. Мамочка, и еще я взяла кое-какие развлечения, чтобы нам не было скучно. И какие-то развлечения? Сейчас все увидим. Ура, компьютер! Уф. Уи! Планшет. Ой, надо его поднять. Не будет же он тут валяться. Ой. Я тоже пока позагораю и сниму, как я буду загорать на YouTube. Ну вот. Выбрался из города, чтобы передохнуть. Ой, смотри, какая там кошечка. Ой, еще одна киса. Теперь у меня будет две кисы. Киса, сейчас мы будем рыцарями. Итак, кто не верит, что я супер крутой рыцарь, поставьте лайк. Ой, мама, а чай-то мы не попили. Мы его даже не налили-то.